песни все написаны в подростковый период, период становления личности, взрыва гормонов, поэтому они все такие печальные, унылые, ни на что не годные. В связи с этим копится чаша, клонится день. Жаль не до слез, что не ваша, в зеркале видится тень. Жаль до тоски, что не вами, обреваема мгла. Я обернула словами все, что прожить не смогла. Кабы была я счастливой, я б не писала, жила. Я бы несчастных мотивы и откровенья брала. Я бы готовила завтрак, я бы пекла пироги. Я бы гадала на картах, я бы не писала стихи. Ой, все врет. Откликалась во мне песня тихим выдохом на рассказы мои горестно-печальные. Ох, отведал мой соколик злого лихота от военного похода погребального. А как силушка твоя на волю просится, отомстить за убиенных, за товарищей. Черный ворон в небесах зловеще носится и зовет вас, баламутных, на пожарище. И не спится тебе ноченькой безлунною, и закапываешь память окаянную. Сотворю тебе молитву шестиструнную, за тебя пролью слезу многострадальную. И уйдет соколик мой и не оглянется, и разрушит где-то будку телефонную. И душа его, как прежде, будет маяться, и не сложит ворон крылья свои черные. Откликалась во мне песня тихим выдохом на рассказы твои горестно-печальные. Ох, отведал мой соколик злого лихота от военного похода погребального. В ночной разговор с Богом я робко вошла, боком, потеряна, одиноко, не смея поднять глаз. Молчали мы с ним долго, не смея... Ой, наврала, простите. В ночной разговор с Богом я робко вошла, боком, потеряна, одиноко, не смея поднять глаз. Молчали мы с ним долго, не видя в словах толка. Потом он спросил, сколько я миру являлась раз. Задумалась я, пятый, а он отвечал, хватит, достаточно той платы, остались еще дела. А что мне ответить было по сторону ту могилы? Я мало кому светила, а много чего могла. Расплавились мои очи от рваности многоточий. Любил ты меня, отче, я знала твою любовь, а там на земле тошно, и душу сберечь сложно. Обшита она кожей. Спасибо, что снял покров. Обидели ангела, Бога обидели. Лихие творят дела в этой обители, и слез его градины святое прощение кем-то украдены. Без возмещения он был человек земной, с думами божьими он приходил за мной в клети острожные и ждал покаяния из уст моих сомкнутых на расстоянии полушага.
как солнце не знает тьмы, так он и не видал греха, и били его плетьми за щедрость его стиха. А я говорила, что ж таков твой удел земной, ты только меня не трожь и не приходи за мной. А он некрасиво пел, обиженно скривив рот, он все уходить хотел, не зная, куда пойдет. Закат обжигал глаза, кровавой слезой горя, он главное мне сказал, ни слова не говоря. Обидели ангела, Бога обидели, лихие творят дела в этой обители. Спасибо. Личная просьба Люды Мисропян, которой никто не смеет отказать, пришлось изменить программу на ходу. Зимним вечером в Париже, как, наверное, хорошо. Может, статься и увижу, только б думалось свежо. Только бы не затуманить этот изможденный глаз. Только бы оставить память, лишь бы мозг мой не угас. Эх, тогда бы я в Париже, да вдоль Лувра, да в пальто. Жалко, плохо стало слышать, что-то не зовет никто. Так, женская песня, единственная написанная в период декретного отпуска. Как начинается? Натянула на затылок бабий платок, оглянулась вокруг, пусто. Всех невыпитых бутылок горький ток обостряет в пустоте чувства. На плите кипит картошка, в ванной булькают пеленки. Только отдохну немножко и пойду кормить ребенка. Не кричи же, мальчик сладкий, и сними горшок серванта. Одевай на ножки тапки, сколько ж у тебя талантов. Как кто медведю вырвал лапы и засунул зайцу в уши. Что-то долго нету папы, но оставь ему на ужин. Так несутся дни в заботах, я мечтаю полениться. Все торопится природа в памяти, стирая лица, я как курица на сетка. Я пила электровеник, я и кушаю-то редко. Нет ни времени, ни денег, догоняя день вчерашний. Домываю пол в прихожей, снова подгорела каша. День на день, увы, похожи, ночь на ночь, на вечер вечер. На изюм похожи мухи, ах, как стонут мои плечи, да как ноют мои руки. Постучала в дверь соседка, просит денег до зарплаты. Я же курица на сетка, я же не станок печатный. Сяду здесь на табуретке, пореву, поставлю чайник, денег отнесу соседке и опять начну сначала. Натянула на затылок бабий платок, оглянулась вокруг, пусто. Всех невыпитых бутылок горький ток обостряет в пустоте чувства. Ужасная гитара. Она прям 3 минуты назад она была настроена. Все. Да? Если у Хомчик хуже, значит, я вообще на коне. Как ни печально, жизнь идет, и люди, ставшие родными, скрываются за горизонт и скоро позабудут имя. А жаль, я столько поддала, чтоб в их сердцах я оставалась комочком света и тепла. Но плохо, видимо, старалась. Жизнь не вернешь. С закатом дня я вспоминаю ваши лица. Простите, глупые меня. Мне так хотелось возвратиться в те времена, где шум и смех, надежды, встречи, ссоры, слезы, где первый стих и первый грех, прощальный взмах последней грезы, где счастье лилось с потолка, пьяня медовым ароматом, и, обалдевшие слегка, мы уходили в жизнь куда-то.